Я снимаю, Лех. О. Говори правду. Я не знаю. Учащий Симурон? А. На капте он пишет. Выговоры, наверное. Пиши да, один. Ты дурак? Когда да ебанулся-то? Да за обман забанишь же. А? За обман забанишь же. Так откуда он знает? Он говорит. Вот крыса. Блять, вот эти крысы, я ебал, нахуй. Такой мудак, блять. Еще вопрос, чем он каптит. Боже.
Напиши, типа, нет, я так не думаю. Не, типа, нет, не думаю, да. У тебя два выбора. Я ебал, иди крыса, просто пизда. Уже снимаю, да? А я не знаю, сам решил. Пизда, Эдик. Напиши ему, иди нахуй напоследок, ёпт. Пусть здесь сидит, блядь. Блядь, что 2100 секунд сидеть. Ну, блядь, ну не ты скажешь, вот этому делу скажет, блядь. Напиши, чтобы Бычей снял. А, долго дал? На 5 минут. Выигрыш как-то. 0 напиши. Будет первый. Пизда, Эдик. Удила, блядь. Может спрыгнуть и уплыть? А, это будет этот, блядь. Виртуальный мир. И лидер получает выговор. Понятно, Эдик молодец, блядь. Да.